На майские праздники съездил с детьми в поход на лесное труднодоступное озеро. Было принято решение сложить таежный костер Надья и обучить этому детей. Надья – это классический таежный костер, основными плюсами которого является длительное горение и практически полное отсутствие обслуживания, а минусом – трудоемкость при его подготовке. Для оборудования Надьи потребуется минимум 3 солидных бревна. В силу удаленности озера с собой было взято оборудование по минимуму, бензопилы у нас не было. Имелось в наличии только двуручная пила и топор. Было сложено 2 Надьи. Одна из сухой ели, а другая из почти живой березы. Складывается Надья из 2 бревен, уложенных на землю. Их можно попереть колями, чтобы они не расползались, и 1 бревна, уложенного сверху между ними. Чтобы костер легче разгорался, на бревна желательно сделать насечки. Между нижними и верхними бревнами укладывается хворост для растопки и поджигаем. Такими угольками мы это не разожжем. Хочешь, давай уберем. Костер будет гореть от 6 до 12 часов. В нашем случае с мокрой березой костер пригорел почти сутки. Рядом с Надьей имеет смысл разместить спальное место, которое будет состоять из лежанки и навеса. Навес надо разместить под углом, чтобы тепло, отражаясь от него, попадало на спящих. В силу своей адекватности и наличия в лесу медведей я спал в палатке, а дети у Надьи, чем они и остались очень довольны.